Добрый день! Мы с вами на канале Камина Москва. Представляю вам новинку от чешской компании ABX под названием Atlantic 5. Прежде всего, обратите внимание, стекло полностью закрывает рамку дверцы, что дает нам визуальное увеличение самой дверцы и полное наблюдение панорамное пламени внутри. Удобное открытие. Заметьте, ручки хромированные. Никакая ржавчина, ничего им не страшны. Внутри футировка традиционный вермикулит, зольный ящик и, обратите внимание, управление. Первичный, вторичный дожик. Регулировка раздельная. Дверца подпружинена в соответствии с нормами ЕС. Плюс опционально ящик удобный для аксессуаров, либо для подсушки дров дополнительно. И полочка для подогрева. Корпус выполнен в тальке-магнезите, который сохраняет тепло после прогорания дров.